Здравствуйте. Ко мне тут свитчи приехали у тему Silent Pitch. Их мне порекомендовал заказать подписчик. Сказал, что они самые тихие. И я решил их заказать. Заказал и установил. Действительно, они тихие. Вот это свитчи Нептун, которые шли в комплекте с этой клавиатурой. Это FL Sport GP75. Это вот Silent Pitch, который я установил. Ну и, собственно, все, что я хотел сделать, это саунд-тест этих свитчей, чтобы они были на ютубе, чтобы люди могли их послушать. Они действительно очень тихие, мне понравились. Нептуны, в принципе, тоже неплохие, но мне надо было прямо вот, чтобы их не было слышно. И эти Silent Pitch подошли просто идеально. Тоша, давай завязывай там. Благодарю за внимание. Всего доброго.